Димулик, мы сегодня по ходу выступим, я чувствую. Ну что, сколько нужно Снегурочке времени, чтобы прийти в себя? 7 лет. А надо 7 секунд. Хорошо. Добрый вечер всем! Многие команды любят говорить о себе, что они самые-самые. Типа, мы самая стильная команда, мы самая гламурная команда и так далее. Мы принципиально против этого. Потому что мы самая принципиальная команда КВН. Мы побеждаем, даже если проигрываем. Это почему? Из принципа. А я считаю, если проиграли, значит проиграли. Как видите, друзья, беспринципные люди есть и у нас в команде. Ну ничего, однажды мы обязательно прибьем их лицо к доске почета. Саша, давай тему сменим. Новый год на носу. Пока Лидия на ногах, Новый год не на носу. Вы что, прошлый Новый год теперь мне всю жизнь вспоминать будете? Лидия, ну это же незабываемо. Да, после кокаина носом шарик надувать, он лопается, и 12 человек 4 дня приход ловят. Это не забываем. Теперь она на нас волком смотрит. Сейчас спою. Расцветали яблони и груши. Все, поплыли туманы над рекой, да. Новый год заставит взрослых чувствовать себя детьми, со слюной по полу ползать после принятых 8. А у нас первая не смешная, но многими прожитая песня. Хочешь на стопаж, полететь на Кипр, разве блажь, и вот саквояж стал моя багаж. Взлет посадка, сплошь мандраж, от волнения грызу грильяж, как там багаж, и мой саквояж в иллюминатор пляж. Ослепляет аж, вот получайте иду багаж. Ах, вояж, вояж, багаж пришел и частично. Вспомнишь запас всех слов неприличных. Ах, вояж, вояж, но мы в отель доберемся. Вояж, за все добьемся. Друзья, Новый год совсем близко. Хочется, чтобы он стал незабываемым. Но по статистике мало кто знает, что самым и среди незабываемых праздников Новый год почему-то самый забываемый. Лидия, вы пугали нас, что сейчас споете? И спою про Новый год. Нет, про то, как прошел старый. Ах, палаток городок, бес попутал меня. Ну, понятно. Лучше расскажите, что на новогодний стол готовить будем. Да, что там готовить? Пиццу закажем. А, ну или суши. И пасту. Чего напрягаться-то? Новый год стал порционным. Главное напиться. Перебрал, традиционно падай мордой в пиццу. А теперь вторая песня не смешная. Вместо жаркого обожали плова, суши, паста и гриль. Были бы деньги, сегодня все можно купить. Сделать заказы, можно заказать, но если ты не терпел, и вот нам становится страшно что-то сварить. Например, соли, кастрюля, воды.
слове безденежье и абсолютная лень. Мы хотим каждый день. Мы такие смешные, но просто обособленный коллектив. Аня, а что у нас там с Новым годом? Где Дед Мороз? И кто будет Снегурочку? Ой, Снегурочкой. Насчет Снегурочкой не знаю, но Дед Мороз есть. И не один, а со своим оленем. Олень! Эй, будет веселей! Жизнь у Дедушки Мороза вам не цацкий пецкать. Песня правда, не смешная, грустная, пипец как. Вам понять не дано, что хрупка, словно роза, психика и душа. Ты Деда Мороза, я весь год вижу сны, как бьет кровь мою дети, как растет борода со спины, как у Йети, как на автопилоте, считая ступени и шарахаясь пьяну от собственной тени. Я иду по квартирам с мешком за плечами, заплетая язык, заплетаясь ногами. Здравствуй, дружочек. Расскажи мне стишочек. А Снегурочка, дурочка, не понимает, что холодностью своей меня убивает. Говорит, что ее я намного лет старше. Лучше вместо нее ты имел секретарь. Такова ледяная, бездушная проза про разбитое сердце. Ты Деда Мороза до моря нет жена своей мамочки дочь. Я ты шлялся, козелся на Жизнь Дед Мороза нелегка. Просто непросто Просто поймите старика. удовлетвориться. А наше выступление, как и 2011 год, подходит к концу. Арт-студия «Солнечный ветер» поздравляет всех с наступающим Новым годом! Вопреки предсказаниям и голливудским фильмам, Поднимая тост за Новый год, хочется сказать главное. Дай Бог не последний раз. С Новым годом!